эфире радио «Шок». Ну вот настолько не в бровь, а в глаз написано. Интеллигентный поп-арт-рок-проект. Вот это такие песни пишет. Интеллигентные поп-арт-роковые. Вот. У нас в гостях Татьяна Семенова, Сергей Рыбаков, участники непосредственные группы «Интроверсия». Прям ее такие вот. Прям часть такая, я бы сказал... Половина. Даже наличие присутствия барабанщика сразу же кратно увеличивает количество процентов в определении части. То есть Сережа как это, массы берет, массы. Без барабанов на 80% музыка, если барабанщик играет плохо, ее просто сразу бракуют. Вот. А если барабанщик играет хорошо, ее начинают слушать. Он еще и нас заставляет всех хорошо играть уже на репетиции. Достается нам от Сережи регулярно. Молодец, так и надо. Так и надо. Даже раз взялся, так будь любезен делать. Вот. И столько как бы души, времени, сил, сердца подарил этому занятию, этому делу. Вот. Можно жизнь отдал свою, посвятил. Вот. А раз кто-то халявит. Ну что такое? Ну, у меня просто на это есть сразу несколько поговорок. Вот. Я люблю говорить, что музыка это командный вид спорта. То есть тут если один играет плохо, все звучат плохо. Да. И я люблю говорить, что искусство от слова искусство, то есть сделано искусно. Плохо оно само получится. Поэтому лучше сделать хорошо. По крайней мере постараться, да. И еще и третья поговорка, что если делать максимально хорошо, максимально как можешь, то мы обречены на успех. То есть, то есть любую стену можно проломить, и если делать все от себя зависящее, когда-нибудь все равно успех придет и все получится. История песни. Да, история песни. Вот мы тут как раз про барабаны говорили, да, в этой песне нет барабанов. То есть, как получилось? Таня принесла мне демку, вот это вот. Там только гитара и голос, все. Да. На самом деле, даже, извини, что тебя перебью, вообще песня началась с партии гитары. Мне просто принесла Ангелина гитару, и я под нее сочинила слова. Вот так вот. А потом говорю: Сережа, а давай, ну Сережа же такой креативный элемент, действительно. Я говорю: давай, вперед, как говорится, фас. И дальше Сережа расскажет. Таня говорит: можешь записать какую-нибудь перкуссию, то есть что-нибудь легкое? Вот. А у меня такая в моем багаже идей давно была такая мысль. Я увидел у Стива Гэда, еще у Джона Райли, барабанщика. Они играли по коробкам, по картонным щетками. То есть есть даже на фестивале это видео. И вот у меня эта идея, у меня такая коробочка прямо. Ванни Грэб так тоже делал, с подписой коробок. Ну вот, да. Это, то есть эти видео уже давно в сети, давно барабанщики о них знают, а люди, слушатели как бы не в курсе. И вот у меня эта идея лежала, я думаю, вот сейчас самое то. У меня есть коробочка такая хорошая, с таким шершавым картоном. Вот, и я записал щеточки на эту коробочку. Потом у меня был детский молоток, такой пипикалка, еще из Перми. Мне очень понравился звук, и я тоже думаю, вот дождется момента, где-нибудь какая-нибудь песня, где это можно будет сыграть. И вот у меня этот молоточек лежал, и вот в этой песне он есть. Дождался. Дождался, очень органично звучит. Да, вот. Потом здесь еще можно услышать тамбурин, шейкер. И еще один очень экзотический звук. В общем, я пришел на мелодию. Володя говорит: ну что, барабаны пишем? Я говорю: нет, пишем коробку. Володя Носов это звукач. Картину, картонку, коробку и маленькую собачонку. Да. И в общем, Володя слушает и говорит: не хватает вот какого-то немножко низа, какого-то плотности. И, в общем, мы взяли табуретку, и я по этой табуретке ногой вот так вот стучал в припевах. Это тоже записалось. Я это все снял на видео, все скомпонировал, выложил. Ну, в общем, в этой композиции звучит детский молоточек, коробка, стук пяткой по табуретке. И вот такие дела. Отличная история. Очень хорошая.